Дорогие друзья, мы снова здесь. Ну ладно. Да. И мы записываем вторую серию с моим Максом, другом, КС-ка, да. Прыгай. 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 На-на. Снимай глушак. Не везет. Осталась Янка и Мап, и Никитос, и это. Короче, 3... Оба-на! Я террорист! Да! Да, я там! Я с ножом здесь бегаю! Воу! Эти тиры так жестко прыгают! Фак! Тир упал! Звук произошел. Я упал, я сдох. Смотри на Мавов. Я ставлю на Маву. Блин. Ага. Все, давай еще. Ой, я тер. Хватит. Да, я на все подряд нажимаю.
Ага, за. Только не проиграй. Как я проиграю? Все, давай. Ну, давай, стреляй. Я не буду, это нельзя на дуэли. Вот там чувак вообще сумасшедший. Что он делает? Выключи. Плеер стреляет первым. Фак. Проиграй. Плеер стреляет первым. Иди сюда. Я вижу тебя. И блин, ах ты! Убил! Как же так? Блин. Ненавижу дуэль на дробовиках. Что значит бывает? Не-не-не. Я все прошел. Вот ты гонишь, ты гондон. Откуда слова такие, а? И все прошел. Ладно, я поставлю на паузу. Мы с тобой здесь. Ты тир? Блин, не нажимай на эти кнопки. Блин, как? Нафиг они убивают? Скотина, а. Дэн сейчас на этот сервер зайдет? Да. Подожди, что Блин. ты мочишься? Нет, я не тир. Меня убили. Макс, ты тир? Ты меня убил! Да! Знаете, да? Играете, сидите. Тем более с Максимом. Это с нашим Максимом. Подожди! Нет! Ну, 15 минут, и чтобы закончили. Хорошо.